Кто-то ведет себя с вами грубо, вас могут перебить на полуслове. Ваши слова могут быть обесценены пренебрежительным комментарием. А может, вам просто демонстративно показывают неуважение на глазах у других. И в этот момент вы чувствуете, как внутри поднимается волна, гнев, раздражение, желание поставить человека на место. Но вы стоите перед выбором, где оба пути кажутся неверными. Ответить грубостью и опуститься до его уровня, или промолчать и потом мучительно чувствовать себя слабым, будто позволили себя унизить. Реакция лишает вас контроля, молчание лишает вас уважения. Вы застреваете между этими крайностями, не зная, что существует третий путь. Стойки знали этот путь. Марк Аврелий сталкивался с сенаторами, которые открыто высмеивали его. Эпиктет выносил оскорбления от господ, считавших его рабом не только телом, но и духом. Сенека жил при дворе, где зависть и интриги были повседневностью, но ни один из них не позволил себе потерять внутреннее равновесие. Они не отвечали на грубость грубостью. Они не позволяли неуважению разрушить их спокойствие. Они реагировали так, что обидчики сами ощущали неловкость и бессилие. Не потому, что их унизили в ответ, а потому, что перед лицом истинного спокойствия их вспышка казалась жалкой. Стоик не борется за внешнюю победу, он сохраняет внутреннюю. Его достоинство не требует защиты. Оно очевидно в его поведении. Сегодня я покажу вам 7 стоических способов реагировать на грубость, так чтобы сохранить контроль, достоинство и тишину внутри. Метод номер 4 особенно силен. Он действует мгновенно, если кто-то пытается унизить вас публично. К концу вы узнаете, как превращать моменты неуважения в испытания характера, из которых вы выходите не с раздражением, а с уверенностью и покоем. Метод номер 1. Пауза на 3-5 секунд. Когда кто-то позволяет себе грубость по отношению к вам, не спешите отвечать, просто остановитесь. Сделайте внутреннюю паузу на 3-5 секунд. Посмотрите на человека спокойно, прямо, без слов и без выражения раздражения. Позвольте тишине сделать свое дело. Грубость питается мгновенной реакцией. Она хочет, чтобы вы растерялись, оправдывались, вспыхнули, чтобы потеряли равновесие. Но когда вы останавливаетесь, когда не реагируете привычно, вы ломаете чужой сценарий. Тишина создает пространство, в котором их грубость становится очевидной. Очевидной для всех, включая их самих. Ваше молчание — это не слабость, это послание, произнесенное без слов. Твое поведение не имеет власти надо мной. Ты не стоишь того, чтобы я утратил внутренний покой. Ваше спокойствие говорит громче любых ответов. Вы ничего не доказываете, просто присутствуете. И в этой устойчивости в тишине становится видна разница между вами и человеком, который потерял контроль. Когда кто-то позволяет себе резкость или оскорбление, не реагируйте сразу. Мысленно досчитайте до 3. Смотрите прямо, но без злости и презрения, только спокойно. Дайте им возможность посидеть в тишине, которую они сами же породили. Чаще всего происходят 2 варианта. Человек начинает оправдываться и тем самым признает, что перегнул или раздражается еще сильнее. И тогда все видят, кто на самом деле потерял самообладание. В обоих случаях выигрываете вы. Пример из жизни. Один мой знакомый присутствовал на рабочем совещании. Коллега перебил его на полуслове и пренебрежительно отмахнулся от его идеи. Вместо вспышки или обиды пауза. Около 4 секунд он спокойно, без выражения смотрел на перебившего. Комната замолчала. Коллега занервничал, стал оправдываться. Я просто хотел сказать, что может быть. Слова путались. Голос дрожал, а тот, кого перебили, все это время не произнес ни слова. Когда оправдания иссякли, он спокойно сказал «спасибо» и продолжил свою речь. После этого эпизода отношение к нему изменилось.
Он не повысил голос, не вступал в спор, но его спокойствие произвело гораздо большее впечатление, чем любая словесная защита. Марк Аврелий писал о молчании как о высшей форме силы. Иногда величайший ответ — это отсутствие ответа. Когда вы сохраняете хладнокровие перед лицом неуважения, вы демонстрируете не пассивность, а власть над собой. Вы показываете, что никто не в силах поколебать ваш внутренний покой. Хладнокровие перед лицом неуважения говорит громче любого ответа, сказал бы Марк Аврелий. Человек, способный выдержать неловкую тишину, не уклоняясь и не теряя равновесия, овладел собой. И эта сила делает его недосягаемым. Не потому, что он победил кого-то, а потому, что его спокойствие обнажило хаос другого. 3-5 секунд, один спокойный взгляд, без слов, и грубость теряет топливо, вашу реакцию. Тишина создает пространство, в котором истина становится видимой. Метод номер 2. Спокойно обозначьте границу без эмоций и объяснений. Иногда грубость перестает быть случайной вспышкой раздражения и превращается в устойчивое неуважение. В такие моменты молчание уже не является мудростью. Нужно обозначить границу не криком, не обидой, а спокойным, уверенным фактом. Я не общаюсь, если со мной говорят в таком тоне. Такой тон для меня неприемлем. Я продолжу разговор, когда вы измените тон. Грубые люди часто проверяют пределы допустимого, насколько далеко можно зайти, прежде чем появится реакция. Если вы терпите все, они понимают, последствий не будет. Если вы взрываетесь, они используют это против вас. Вот видите, с ним невозможно общаться. Истинная сила между этими крайностями. Она в спокойной твердости, фразе, произнесенной ровным голосом, без эмоций и объяснений. Вы не оправдываетесь, не просите, не угрожаете, вы просто констатируете условия и замолкаете. Когда человек начинает говорить с вами в неприемлемом тоне, остановитесь, посмотрите прямо, спокойно, без гнева. Произнесите: «Я не разговариваю, если со мной говорят так». Замолчите, не добавляйте, потому что понимаете, или я просто хочу, чтобы каждое слово после точки ослабляет вашу позицию. Теперь ход за ним. Если он изменит поведение, разговор продолжается. Если нет, вы просто не участвуете дальше. Ваше достоинство сохранено. Пример из жизни. Один мужчина работал с коллегой, который постоянно переходил на оскорбление при малейшем разногласии. Долгое время он терпел, надеясь, что это прекратится. Потом пробовал объяснять, что так непрофессионально. Но ничего не менялось. Пока однажды в разгар очередного спора он не сказал спокойно: «Я продолжу разговор, когда тон изменится». И замолчал коллега. Раздраженно попытался продолжить. «Ты вообще слышишь, что я говорю?» Ответ был тем же: «Когда тон изменится, я буду здесь». Ни обвинений, ни морали, только граница и тишина. Через минуту напряжение спало. Коллега понял, что разговор не продолжится без уважительного тона, и остыл. После этого оскорбления исчезли полностью. Не из-за жалобы, не из-за конфликта, а потому, что граница была обозначена спокойно и четко. Ты показываешь людям, как с тобой обращаться через то, что терпишь. Если вы принимаете неуважение без последствий, вы обучаете окружающих, что так можно. Если вы спокойно обозначаете линию, вы обучаете, где их свобода заканчивается. Эпиктет сказал бы: граница, проведенная без гнева, это чистая сила. Она говорит, что ты знаешь свою ценность и способен ее защитить. Как держать границу с достоинством? Не объясняйте. Объяснение превращает твердость в оправдание. Не повышайте голос. Спокойствие — главный признак уверенности. Не повторяйте многократно. Один раз достаточно. Не ожидайте мгновенного изменения. Главное, вы обозначили стандарт.
Вы не можете контролировать чужое поведение, но вы можете контролировать условия своего участия. Так я общаюсь. Если хочешь, соответствуй, если нет, мы не общаемся. Это не угроза и не просьба. Это факт. Одна простая фраза, сказанная спокойно, часто сильнее любого крика. Я не разговариваю, когда со мной говорят так и все. Без объяснений, без эмоций. Граница говорит сама за себя. Метод номер 3. Ограничьте контакт, и пусть ваше отсутствие скажет все. Иногда наступает момент, когда все другие методы исчерпаны. Вы старались понять, проявляли терпение, ставили границы, сохраняли спокойствие, но человек продолжает быть грубым. В таком случае лучший ответ не конфликт, а дистанция. Не наказание, не демонстрация, а осознанное решение. Я больше не хочу отдавать свое время и энергию туда, где нет уважения. Почему это работает? Некоторые люди не хотят уважительного общения. Они питаются вниманием, реакцией, властью над чужими эмоциями. Если вы лишаете их этой энергии, их влияние исчезает само собой. Вы не устраиваете сцен, не делаете громких заявлений, не доказываете, что правы. Вы просто сокращаете свое присутствие, и ваше отсутствие становится самым красноречивым ответом. Как выглядит здоровая дистанция? Вы больше не инициируете разговоры, не делитесь личным, отвечаете вежливо, но коротко. Если встреча не обязательна, вы ее избегаете. Никакой враждебности, никакого демонстративного игнорирования. Вы просто перенаправляете энергию туда, где она ценится. Ваше общение становится сдержанным, деловым, без эмоционального участия. Это создает тихое, но ощутимое изменение. Вы больше не часть игры, в которой грубость работает. Пример из жизни. Мой знакомый много лет дружил с человеком, который постоянно отпускал унизительные комментарии, перебивал, говорил с насмешкой. Он пытался поговорить, объяснить, что это неприятно, ничего не менялось. Тогда он просто перестал вкладываться, не звонил первым, не предлагал встреч, на сообщения отвечал кратко и вежливо. «Спасибо. Хорошо. Как-нибудь потом». Без обид, без разрыва дружбы, просто тишина, уважительная дистанция. Через пару месяцев тот сам заметил: «Ты как-то отдалился». Что случилось? Ответ был спокоен и прям. Я понял, что наши разговоры часто проходят без уважения. Предпочитаю больше времени проводить с теми, с кем общение взаимное и теплое. Без обвинений, без оправданий. Просто факт. После этого выбор стал очевиден. Тот либо меняется, либо остается без вашего присутствия. Синек писал: «Берегись окружения, которое делает тебя хуже. Люди, рядом с которыми ты живешь, формируют твою жизнь». Он понимал, не все заслуживают доступа к вашему покою. И тот, кто не умеет уважать вас, не должен иметь ключ от вашего внутреннего мира. Сенека сказал бы: защита себя от постоянного неуважения не грубость, а самоуважение. Не устраивайте разрыва, просто постепенно снижайте вовлеченность. Если человек спрашивает, ответьте спокойно, честно и коротко. Мне важно общаться с уважением. Там, где его нет, я отдаляюсь. Не обсуждайте и не объясняйте решение третьим лицам. Пусть ваша тишина говорит сама. Помните, дистанция не наказание, а форма заботы о себе. Ваше присутствие — это дар, и когда кто-то его теряет, это уже само по себе послание. Вы не обязаны оставаться там, где не уважают ваш покой. Я выбираю окружение, где взаимное уважение — норма. Без аргументов, без эмоций, просто реальность. Метод номер 4. Поблагодарите и сразу продолжайте. Когда кто-то позволяет себе грубость на людях, перебивает, делает снисходительное замечание или пытается унизить,
самый сильный ответ звучит удивительно. Просто искренне поблагодарите и продолжайте, как будто ничего не произошло. Без паузы, без оправданий, без обсуждения. Грубость живет за счет реакции. Ее цель — вызвать вспышку, чтобы вы оправдывались, защищались, спорили или хотя бы замолчали от растерянности. Любая реакция — это топливо. Но когда вы спокойно произносите «благодарю за мнение» и сразу возвращаетесь к делу, вы в одно мгновение лишаете человека его власти. Вы не игнорируете, что может выглядеть как слабость, и не вступаете в спор, что выглядит как потеря самообладания. Вы признаете факт, но не придаете ему значения. Главный посыл без слов, но предельно ясен. Ты не настолько важен, чтобы я остановился из-за твоих слов. Как применять? Если вас перебили во время разговора, совещания или презентации, не делайте паузу, не оправдывайтесь, просто произнесите спокойно. Спасибо за ваше мнение. И в том же дыхании продолжайте то, что говорили. Голос ровный, даже немного теплый, без сарказма, без демонстративности. Ваше движение вперед должно быть плавным и уверенным. Как будто этот комментарий вообще не способен сбить вас с курса. Марк Аврелий писал: «Не позволяй чужим словам управлять твоим покоем. Признай, но не вовлекайся. Их грубость — их проблема. Твой путь твой». Когда вы благодарите и продолжаете, вы демонстрируете власть над собой. Вы показываете, что ваш фокус на деле, а не на раздражителе. Такой человек становится непоколебимым. Грубость ударяет по нему, но не оставляет ни следа. Произносите спасибо без паузы. Не оставляйте пространства для новой реплики. Держите ровный уверенный тембр без обиды, без холодности. Сразу возвращайтесь к теме. Не оправдывайтесь. Если кто-то продолжает, просто повторите: «Я услышал вас. Благодарю». Вернемся к сути и продолжайте. Такой прием работает мгновенно, особенно в публичных ситуациях. Все видят, что вы не теряете контроль, не раздражаетесь и не застреваете в чужих эмоциях. Вы продолжаете и этим показываете внутреннюю власть. Они бросили в вас камень, а вы даже не остановились, чтобы поднять его. Метод номер 5. Попросите уточнить спокойным тоном. Этот метод особенно действенен против пассивной агрессии, той самой, что прячется за шутками, заботой или якобы искренней прямотой. Когда кто-то делает колкий комментарий, но подает его под видом невинной реплики, просто спокойно попросить уточнить, что именно он имел в виду. Обычно в этот момент человек либо признает, что сказал грубость, либо тут же отступает. Большинство выбирает второе. Сила пассивной агрессии в ее тумане. Такие люди живут за счет правдоподобного отрицания. «Я же просто шутил. Я просто честен. Я ведь забочусь о тебе». Так они могут уколоть и при этом сохранить возможность отступить, если их поймают. Но когда вы спокойно и нейтрально просите разъяснить смысл, они теряют прикрытие. Ваш вопрос превращается в зеркальную ловушку. Если человек объясняет прямо, ему приходится признать грубость. Если говорит «Ой, я ничего не имел в виду», тем самым признает, что его слова пусты. В любом случае маска спадает. Кто-то говорит с иронией: «Ну да, не всем дано разбираться в таких вещах». Вы спокойны и с легким любопытством. «Хочу убедиться, что правильно понял, что именно вы имели в виду». Или проще, можете пояснить, что вы сейчас сказали. Ваш тон ровный. Без обвинения, без обороны, без сарказма вы просто интересуетесь. Такой вопрос разрушает их привычный сценарий. Чтобы ответить, им придется либо стать откровенно грубыми, либо признать, что смысла в словах не было. И в тот момент, когда грубость выходит из тени, она теряет силу. Сенека часто использовал вопросы, чтобы разоблачить слабые аргументы и скрытые намерения. Он писал: «Тот,
кто задает вопрос и ведет разговор, тот, кто обвиняет, всего лишь поддается страсти. Вопрос — это инструмент разума. Он не требует нападения, но обнажает истину. Когда вы задаете спокойный, уточняющий вопрос, вы не вступаете в спор. Вы просто даете человеку возможность увидеть себя со стороны. Говорите ровно, без эмоций, как будто действительно хотите понять. Не добавляйте колкости вроде, что вы пытаетесь сказать, только прямой, мягкий запрос. Сохраняйте зрительный контакт и легкую доброжелательность. Не спешите после вопроса. Пусть человек сам ищет ответ в тишине. Ваш спокойный вопрос — это мягкое зеркало. В нем отражается чужая агрессия, и тот, кто ее произнес, вдруг видит нелепость своих слов. Такой прием не требует силы, только внутреннего равновесия. Кто сохраняет ясность, тот не нуждается в защите. Метод номер 6. Отвечайте не на грубость, а на то, что за ней следует. Это один из самых зрелых и глубоких стоических приемов. Большинство людей реагирует на слова, но мудрый человек реагирует на причину, стоящую за ними. Иногда грубость, которую вы слышите, вообще не имеет к вам отношения. Она следствие чужого напряжения, страха, усталости, чувства беспомощности. Когда вы видите не только поведение, но и его источник, вся динамика общения меняется. Вы перестаете быть участником конфликта и становитесь наблюдателем, а значит, сохраняете власть над ситуацией. Понимание, а не реакция. Кто-то резко обрывает вас на слове. Вы можете вспыхнуть, и тогда все пойдет по привычному сценарию. Обида, защита, спор. А можете сделать шаг назад, внутренне, не внешне, и увидеть. Этот человек не нападает на вас, он просто переутомлен, напряжен или боится потерять контроль. Если вы ответите не на грубость, а на то, что ее породило, конфликт рассыпается сам собой. Как это выглядит? Вы видите, что человек раздражен, и вместо ответной реакции произносите: «Похоже, вы сейчас сильно напряжены. Все ли в порядке?» Или кажется, у вас сейчас много на плечах. Может, есть что-то, с чем я могу помочь? Ваш голос спокойный, искренний, без иронии и без воспитательного тона. Вы не оправдываете его грубость. Вы просто перенаправляете энергию разговора с конфликта на понимание. Почему это работает? Потому что большинство грубых людей на самом деле не ищут конфронтации. Они просто не справляются с собственным состоянием и выплескивают его наружу. Когда вы реагируете с вниманием, а не с раздражением, вы неожиданно даете им то, чего они на самом деле не ожидали. Признание их внутреннего напряжения. И часто это мгновенно обезоруживает. Грубость как симптом исчезает, потому что вы увидели и сняли причину. Марк Аврелий писал, что поведение людей исходит из их внутренних состояний, а не из злого умысла. Он говорил: «Пойми, что тот, кто причиняет тебе зло, действует по неведению, и если ты увидишь причину, ты перестанешь злиться». Стоик не оправдывает грубость. Он распознает, откуда она идет, и выбирает понимание вместо обиды. Марк Аврелий сказал бы: «Ответь на боль, а не на грубость, это мудрость». Метод номер 7. Согласитесь, с очевидным преувеличением, чтобы обезоружить прием, может показаться парадоксальным, но работает он просто и эффективно. Вместо того, чтобы спорить или защищаться, вы соглашаетесь с преувеличением так открыто и явно, что исходное нападение превращается в абсурд. Грубость рассчитана на реакцию, на то, что вы начнете оправдываться, доказывать или отвечать злостью. Вся сила выпадов строится на вашем сопротивлении. Если этого сопротивления нет, атака теряет смысл. Когда вы соглашаетесь, но в предельно очевидной гиперболе у обидчика не остается крючка, за который можно зацепиться. Конфронтация, которой он хотел, просто исчезает. Вы не даете ей топлива.
Вы всегда опаздываете. Вы спокойно, без сарказма. Да, совершенно верно. Я вообще никогда в жизни никуда не приходил вовремя. Вы думаете, что все знаете. Да, конечно, я знаю буквально все. Иногда даже устаю от этого уровня всезнания. Важно. Подача решает все. Говорите спокойно, размеренно, без издевки. Не нужно повышать голос. Не нужно улыбаться насмешливо. Лучше держать ровный, немного сухой тон. Чем менее эмоциональна реакция, тем быстрее преувеличение лишает выпад силы. Преувеличение делает обвинение нелепым в глазах свидетелей и самого нападающего. Человек рассчитывал на защитную реакцию, на то, что вы включите спор. Когда вы не включаете этот сценарий, у него остается только пустое заявление. Его аргумент перестает быть аргументом. Он становится театром, в котором вам не интересно играть роль. Эпиктет учил, если вы не защищаетесь от мнения, оно не может вас поразить. Тот же принцип в действии. Отказ от защиты аннулирует нападение. Один знакомый годами тратил силы на споры с родственником, который на каждом семейном ужине твердил: «Вы зря теряете свой потенциал. Могли бы многого добиться». Каждый раз разговор превращался в доказывание и раздражение. Однажды он решил попробовать другой подход. Когда фраза повторилась, он спокойно ответил: «Вы абсолютно правы. Я полностью загубил свою жизнь и не достиг вообще ничего. Без злобы, без сарказма, просто ровно и сухо. Родственника не имел и сделал шаг назад. Я не это имел в виду». Но силы у его слов уже не было. Ситуация исчерпалась, потому что не получила ожидаемой реакции. После этого количество подобных выпадов заметно уменьшилось. Не потому, что возник конфликт, а потому, что метод перестал работать на того, кто нападал. Держите тон ровным и спокойным. Ни сарказма, ни злобы. Не превращайте прием в бесконечный монолог. Короткая реплика достаточно. Не оправдывайтесь и не добавляйте объяснений. Цель — лишить выпад энергии. Если ситуация перерастает в систематическое домогательство или насилие, этот прием не заменяет мер безопасности или вмешательства. Используйте соответствующие способы защиты. После согласия перебросьте разговор на нейтральную тему или продолжите свое дело. Не кормите эскалацию. Когда вы соглашаетесь с очевидной гиперболой без защиты и без желания спорить, вы показываете: чужие слова не меняют вашего самоощущения. Это не капитуляция, а стратегия власти. Власть над собой. Именно эта непоколебимая уверенность лишает нападения смысла и оставляет обидчика без эффекта. Эти 7 стоических методов не о том, как поставить грубого на место или выиграть спор. Они о самообладании, достоинстве и внутренней свободе. Вы не можете контролировать чужие слова, но вы всегда контролируете, позволите ли им разрушить ваш покой. Марк Аврелий сталкивался с презрением сенаторов Эпиктет, жестокостью хозяев, Сенека, с клеветой и предательством. Но все трое сохранили то, что нельзя отнять, внутреннее равновесие. Грубые люди будут всегда, но они имеют власть над вами только тогда, когда вы им ее отдаете. Если вам понравилось видео, подпишитесь на канал Стоицизм и на наш телеграм-канал.